Так, всем привет! Сегодня будем пробовать сверлить подрозетники коронкой. Короночка будет у нас Diamond Hit 72 мм. Строборез будет сегодня зубр и пылесос Метаба. Так, дубль первый. Фильм первый, дубль один. Сверление подрозетников Супер Кофелини. Итак, сверлим, значит, керамогранит. Керамогранит вообще очень жесткий. Да, я до этого сверлил обычно какой-то дешевой коронкой. Я сверлил, наверное, около часа вообще там на улице. Здесь коронка справилась вот это вот на сухую, причем я просто макал в воду, ну, чтобы остудить коронку, не перегреть. И было меньше пыли. Ну и так она эффективнее сверлит немножко. Вот. И просверлил я ее, наверное, за пару минут. Вон там застряла кольца. Кофелина. Сейчас мы это изымем. Все. Теперь дальше. Опа, горячая. Сейчас будет самое пыль. А это высасывать? Сейчас. Стой. Сейчас мы вот этой вот щеточкой. На, одевай. Должна одеться. А, здесь насадку надо принести. Не оденется. Чё? Ну ладно. Собери от этой. Мне надо помыть. Там внутри. Давай. Все, чистота. Вот такая пойдет. Устраиваешь штраборез. Приобрел этот штраборез около месяца назад и пользовался там пару раз всего на объекте, пилил штробы. И я, честно говоря, уже забыл, как он там все собирается и как нужно правильно пилить. Подключаем пылесос. Тоже пылесос сделали такую вот форму. Шланг, это вообще ужас какой-то просто. Зачем мы это не сделали? Не кажется, он что-то перепутал. Пылища. Нет, такая пыли. Ага. Посмотри на меня. Сворачивай.
В смысле, ты сказал, что не будет так пылить? Для чего пылесос тогда вообще? Давай быстренько. Да это же жесть. Я не знаю, в чем дело. Походу, что-то не работает. Может, ты пылесос не включил? Не знаю. Понял, как надо. Значит. Вот. В общем, розетники у нас просверлились вообще на ура. Пеноблок очень мягенький, штукатурка сверху тоже гипсокартон. Ну, не гипсокартон, а это рот был гипсовый, в общем. Все, вот так получилось. Сейчас это все соберем, пропылесосим и посмотрим, что будет дальше. Странно, почему? Может, не надо. Просто мы все как в тумане тут сейчас. А? Жесть. Сейчас еще раз попробуем. Очень круто. Вот балда! Куда ты смотришь? Я смотрю, то ты должен был подключать Вот, все. конечно. Жесть. Просто тут у нас туман, как в бане. Да, сейчас самое интересное. Давай, вырубай. Вот эти штучки. Ой, телефончик. Вот так вот берешь. Вот. О, что у меня отломается? О, видишь, сломилось. Оп. Ух ты, там пена вкусная. Вот. У Пенчик. нас точно дом не из пены? Пенодом. Это же пена герметик этот. Пеноблок. Вот тебе пеноблок. Из пены блоки. Нормально? Вот, и значит, у нас время 10 часов вечера, я до сих пор вожусь с розетками. Здесь уже все уже стоит, подключено. Немножко разобрался тут с проводкой. Типа перетряс, но все это потом будет. Сегодня главная задача подключить уже быстрее розетки, чтобы у нас интернет работал.
Итак, вот законченный вариант. Наконец-то у нас теперь гриль и наша любимая кофеварка, кофемашина. Включены каждую свою розеточку. Это была одна, приходилось постоянно переключать. Так, здесь у нас что у нас изменилось? Здесь у нас появился выключатель второй. Был один двухклавишный. И я хотел сделать здесь проходной. Но все переиграли и сделали два выключателя. И там в детской комнате две зоны будет света. Бац, бац. Вот так вот. Здесь просверлил еще одну розетку тоже. И поставили две таких. Как бы Юля говорит, так красивее. Вот, здесь планируется в дальнейшем, может быть, какая-то тумба. И над тумбой сразу розетки для подключения там. Вдруг там PlayStation какой-нибудь будет или еще что-нибудь. А здесь, ну так временно заглушку такую сделали. Здесь вообще труба. Туда идет, можно будет кабели пропихивать. И она у нас выходит вот там вот. Все. Теперь вот этот провод еще. Купим Wi-Fi на компьютере, провод этот уберется. Это тоже временная антенна. Я пока здесь коннекторы не купил, еще не подключил. Поэтому вот так вот. Ну, вот теперь красиво, ни одного провода у нас. Вот так вот получилось. Работаем.